Вы на канале «Взрослые дети». Сегодня на нашем канале будут взрослые, как вы видите. И мы едем на рыбалку. Сейчас начало сентября. Уже начало ночью холодать. Не очень приятно эту погоду. Но мы решили попробовать половить рыбы на Днепре. У нас есть лодка, мотор, удочки. Взяли подсаку, потому что это самое главное дело рыбака. 2 якоря, которые наполнены щебенкой и выполнены из обычной сетки для картошки советских времен. И есть эхолот. Эхолот — вещь незаменимая для рыбалки. Вот аккумулятор есть небольшой на 4 ампера. Датчик глубинный и непосредственно сам эхолот. Будем по нему ориентироваться. На улице уже сентябрь, начинает холодать. Будем пробовать ловить на глубине 10-15 метров карася, подлещика, может уже быть тарань проходить, потому что в это время она собирается в стае и готовится к зимовке. Поэтому приступим к рыбалке.
Здесь видно, что есть ямка. Небольшие точки говорят о том, что возможно есть рыба на 11 метрах на свале, поэтому будем становиться возле свала. Это будет перспективное место. Поэтому будем ловить на свале на 11 метрах. Вот видно, что это недалеко от берега. Уже какой-то рыбак плывет на рыбалку. Лодка стоит одна вдалеке. Видно на дне движения рыбы. Вот. Здесь свал идет. Станем здесь. Течения пока нет. Но, возможно, когда будет течение, рыба будет более активной. Глушим двигатель и будем здесь якориться. Берем якорь и опускаем в воду. Для ловли донна я использую снасть типа спутник, называется так. Здесь есть пружина с напайкой, в нее забивается каша, в которую добавлены молотые семечки. Можно еще такие вещи добавлять для активации клёва. Вот наша закрыха. Крючки 6 размера по советским стандартам. На крючках я наживляю пенопластовый шарик и 1-2 опарыша. Поводки выполнены из плетеной лески жесткой, плетеного шнура. Основная леска у нас 0,3. 0,4 можно использовать в зависимости от того, кто что воспринимает. Есть на удочке на конце сторожок в виде пружинки с пластмассовым шариком. Лодка у нас большая, удочки бортовые. Я сегодня буду использовать 4 удочки.
фильма «Крокодил». Будем забрасывать, посмотрим, что же здесь есть. Вот была первая поклевка. Кто-то сопротивляется. Ага. И первый карасик оказывается в лодке. Небольшой, грамм на 200. Ну, первая рыба уже есть. Не прошло и полчаса. Будем ловить дальше. Там рядом вдалеке стоят лодки. Две лодки. Возможно, поплывем туда, попробуем, что там, если здесь не будет клевать. Будем пробовать. Очередная поклевка. И карась в лодке. Просто карасик получше. Примерно грамм 400. Немножко сменили мы место. Немножечко ближе к фарватеру подплыли. И здесь, судя по холоту, глубина 10,1 метр. И есть небольшая ямка с 8 на 10 метров. Будем ловить дальше. Вот поклевка была на одну из удочек. Посмотрим, что здесь попалось. Опа, небольшая тарань. Грамм на 150. Клюнула на опарыша. Вот такая рыбка самоспала. Небольшая, но для засолки пойдет. Отправляем ее в садок. Продолжим рыбалочку. Вот на одном заходе попалась и тарань, и бычок небольшой. Двойной удар. Отправляем его в садок. Очередная поклевка. Кто-то сопротивляется. И хорошая густырка, подлещик, другими словами, попалась. Вот уже размер покрупнее. Посмотрим. Вот хорошая рыба. Крупнее, чем было до этого, поэтому, значит, крупнее подошла. Погода сегодня хорошая. Есть солнышко в дымке. Ветра нет, полный штиль. Красота. Есть поклевки небольшие. Возможно, это мелкий карась или плотва. Здесь была поклевка. Короткие удары, тычки. Скорее всего, это не крупная рыба. Днепр сегодня очень спокойный, полный штиль. Далее видно город Запорожье в дымке. И видно, как выбросы от заводов идут вдоль Днепра вниз. Прямо розовое пятно, облако. Была поклевка. Подсекаем.
Была поклевка после непродолжительного уваживания. Оказалось, что здесь попался карасик, еще один небольшой, грамм 150-200. Один стандарт. Также много холостых поклевок. Это клюет мелкий бычок, который, как всегда, портит нам наживку. Попытаемся немного переплыть в другую сторону и половить там. Была поклевка. Идет. О, крупная тарань. Рано 250 попалась. Она, наверное, стала дергаться. Вот она вспомнила, что ей надо шевелиться. Только вот такая таранька есть уже в нашем садке. А там пока тоже поклевала. Будем ждать крупняка. Тут поклевка на боковую удочку. Подтягиваем потихонечку к лодке. Небольшое сопротивление и вот такой небольшой карасик попался. Это совсем маленький. У нас есть кошка, которая их любит, поэтому возьмем с собой. Вот была очередная поклевка. Был двойной зацеп. Пришлось подсака воспользоваться. Здесь у нас попался карпик. Не очень большой, ну, наверное, около килограмма будет. Вот такая рыба у нас еще здесь попадается. И с ним попался карась. В садок отправляем. Карп зацепился за край губы. Вот видно. Желтый, красивый, речной. Вот такой красавчик. Видно, что значит здесь карпы есть, а мы думали, что здесь только бычки. Так что ложим его в садок и половим еще. Очередная поклевка. Видно, что кончик удили сейчас сдувается. Не очень крупная рыба, но что-то дергается. Плотва или тарань попалась на крючок. Размер небольшой, с ладошку, но тоже хорошо. Брадойная поклевка. Брадойная поклевка, которая принесла мне хорошую тарань и небольшого леща. Причем эти все рыбы попались на крючок шестерки, я боялся, что не вытащу. Так что уже какой-то результат у нас есть к обеду. Видно, что рыбаки только уезжали, а у нас начал поклев. Это острова Биаи. Хорошие места, будем еще ловить. Вот очередная поклевка и лещ примерно на 1,5 килограмма попался на снасть. Тоже было очень тяжело, так как у него мягкие губы, но все-таки попался. Ну вот, будем заканчивать нашу рыбалку. Погода сегодня была хорошая,
Солнечно, ветра почти не было бушки. Течение было течение всего рыбацкого времени. Рыбы наловили много, около 4 килограмм. В улове был и карп, и карась, и лещ, и подлещик, и даже маленькие бычки. Вот наш улов. Видно, что довольно неплохой, около 4 килограмм, так что норму мы выполняем. Будьте на нашем канале «Взрослые дети», подписывайтесь, пишите комментарии. Всем пока!